Тут только и разговоров. Твое появление... Зевс! В бою нам... Я с вами! Ха! Ист! Ah!
Война, как и культ, будет свирепствовать вечно.
Меня зовут Вальмон, и я тот, кто убьет тебя.
святые дни, поистине подарок богов. Сегодня чудес. Синяя вода, ясное небо, хорошие попутчики, приключения. Это и есть жизнь. Покинул мостик! Всем вольно, ждите приказов! Thank you.
Смотрите! Там что-то есть! Мы сможем его одолеть. Они все сильны! Спасибо! Сима!
Кузня активна. Хран синхронизировали трансляцию. Контакт установлен.
Дитя, тебя долго не было. Брасит погиб. Нет. Деймос убила его. Что с моей дочерью? Клеон выстрелил ей в спину из лука. Но рана была легкой. Может, Деймос жива. Малака, Клеон! Я убью его! Поздно, мама. Я уже отправил змея Каиду. Моя семья. Остался только ты. Мама, я должен сделать еще кое-что. Мне надо вернуться на гору Тайгет, где все началось. Всю жизнь я бегаю и сражаюсь. Меня преследуют воспоминания. Я так больше не могу. Я оставила свое сердце на той горе. Я хочу забыть эту ночь раз и навсегда. Я пойду с тобой. Именно здесь все изменилось. Как летит время. Кассандра! На краю света. Мать зовет свое дитя. Как мило. Кассандра, прошу! Это имя для меня ничего не значит. Мы с отцом назвали тебя так. А потом вы сбросили меня со скалы из-за пророчества? Это был культ. Я пыталась, хотела тебя спасти. Жрецы сказали, ты погибла. А мне сказали, что ты меня бросила. Кассандра, иди ко мне. Мы твоя семья. Пошли домой. Семья? Дом? Меч, вот моя семья. А мой дом на поле боя. Я обещал привести ее, мама. Но она во власти культа. Обещал привести меня к маме. Я сама сюда пришла. Может, расскажешь маме правду? Какую правду? Что я избранная. У меня особая судьба. Восстановить порядок в мире. А ты просто наемник со сломанным копьем. Нет никакой судьбы. Ты – орудие в руках культа. Очень хорошо. С нашей первой встречи я пытаюсь понять, кто же ты для меня. Ты – сорняк. Ты хочешь задушить и убить все, что я посадила! Сорняки надо вырывать. С корнем. Кассандра! В детстве я нашла львенка, попавшего в силки. Мой друг пошел освободить его. В тот момент я услышала рык львицы. Я видела, как львица растерзала моего друга.
даже звери всегда защищают своих детенышей. Я любила и люблю тебя. Та, кого ты любила, уже мертва. Мой путь предопределен. Ты меня не остановишь. Кассандра, послушай, ты моя сестра. Когда-то я не смог защитить тебя, но теперь смогу. Принадлежала деду. Все, Кассандра. Алексиус. Спасибо. Иногда приходится сохранять внешнее спокойствие, даже если внутри бушует хаос. Чтобы стать лучшим, мало быть сильным. Так говорят лишь слабые. Я покажу тебе, кто слаб. Ну, во всяком случае, семья в сборе. Принесу вина. Прошло удачно? Неожиданно я вновь обрел семью. Значит, такова воля богов. Нам не дано ее познать.
кто-то оберегает меня. Гордись этим! Славь жизнь, что тебе даровали! Могло быть гораздо хуже! А ты оптимист, я погляжу. Помни одно! Что бы с тобой ни случилось, я рядом! Думаю, нас уже заждались на корабле. После тебя. Чего изволишь?
Очень рад. Ликуй, мне удалось выжить. Я дал тебе лишь одно задание, Сократ. Я верил, что ты справишься. Я бы взялся за него и без твоего ведома. И мог бы встретить смерть, просто оглядись. Сколько людей она забрала. Так восславим их имена. Тех, кто был рядом, но покинул нас. Идем же. Я не имею права судить о смерти, потому что ничего о ней не знаю. А значит, и бояться не должен. Я смерти не боюсь. Суть страха в незнании того, что смерть несет. Остается верить в то, что это знают боги. Феба. У нее не было детства. Я всегда говорил с ней, как со взрослой. Потому что уважал ее. Сомнения важны, но твердость решений важнее. Спасибо, что устроил достойные проводы. Многие нашли покой в Элизии.
Каждый из них заслужил вечное счастье. Среди них и наш славный Перикл. Афинине в большом долгу перед ним. Не напрасно его нарекли первым гражданином Афин. Он многое сделал для города и притом был так скромен. А делись он тем, что его тяготит? Мы знали Перикла лишь по его поступкам, но, возможно, именно таким он и был. Война не прощает ошибок. Даже Брасиду. Пусть так, но он спартанец, а значит, погиб, выполняя свой последний долг. Я сделал, что мог. Он был мне другом. Главное, что ты жив. А его будут чтить как героя. Как того, кто помог мне победить Клеона. Солдаты нашли Клеона на берегу. Наверное, погиб. В бою. Не знаю. В разгар битвы сложно за чем-либо уследить. Уверен, за свои злодеяния он отправился в Тартар. А наши друзья, наконец, обрели покой. Выпьем вина? Отчего бы и нет. Теперь я точно смогу написать новую комедию. Расскажи, как Алексиус втайне от всех убил дельца. Эта сцена – венец истории. И добавь сцену любви. Могу предложить ее начало. Красота эфемерна. Запиши эти слова, Алкивиад. Что ж, за это я и выпью. За будущее! Былое нам ни к чему. Его речь не хуже его песни. И за богов! Что ж, наставник, я думаю, что нам пора уединиться для частного урока. Для этого я выпил недостаточно вина, Алкивиад. Наполните его кубок! Ugh.
Ты видел все сам. Будущее принадлежит нам. Да славятся старые и новые боги. Soy Petios. Алексиос. Все должно было быть по-другому. Много лет назад люди собрались вместе, чтобы воплотить в жизнь теорию, которая могла управлять Вселенной. Теорию о том, что в мире поровну порядка и хаоса. Но хаос завладел умами некоторых из них. Так родился культ космоса. Они повергли Грецию в пучину войны, остановить которую было твоей судьбой. Ты уничтожил культ. Я в этом не преуспел. Ты герой. Но у этой победы есть своя цена.
Без хаоса наступит царство порядка. Не будет ни прогресса, ни свободы. Но надежда есть. Надежда на тебя. Надежда на будущее. Нам надо исправить ошибки прошлого. Используй жезл. Верни баланс во Вселенную. Мир рассчитывает на тебя. Тебе надо снова стать героем. Так, ты все видел, да? Так красиво. Правда ведь? Что ты тут делаешь? Теперь все члены культа мертвы. Ну, почти все. Что? Это правда. Я была их лидером совсем недолго. Потом появилась твоя сестра, и цели культа изменились. Ты была заодно с ними? С культом? Правители в Греции действовали неверно. Культ хотел начать все с чистого листа. Путем разрушения, подкупа. Они развязали войну, в ней гибли люди. Мы правда разожгли войну. Все было под контролем. До поры до времени. Тогда мне разонравились наши методы. Я думал, вы с Деймос вместе. Все оказалось сложнее. Ты ведь знаешь, ей нельзя управлять. Она захватила власть, и ее слово стало иметь больший вес, чем мое. Малака! Вы искали нас? Нет, вашу семью. Люди вроде Леонида, тебя, всегда были угрозой. Но ты приятно удивил меня. Ты не такой, как Деймос. Ты упустила меня! Я был у тебя в руках. Ты дал мне надежду. Я думала, ты поможешь мне уничтожить то, чем стал культ. И сам того не зная, ты помог. Ты не лучше их. Разрушаешь все вокруг. Изначально все было не так. Мы просто хотели сменить политический курс. Я хочу понять, что это за пирамида? Как действует? Откуда она у культа? Я и сама пытаюсь в этом разобраться. У меня тоже нет ответов на эти вопросы. Культ поклоняется этой пирамиде десятилетиями. Она заменила Дельфийского оракула, чьим пророчеством внемлет вся Греция. Мы используем веру людей в пантеон мертвых богов, чтобы изменить человечество ради своей выгоды. Пирамида позволяет увидеть будущее. Но не каждый может ее использовать. Только Деймос и другие твоей крови. Но ты ведь что-то видела. Не знаю почему, но видение и правда было. И о чем же? О тебе. В видении ты уничтожил пирамиду, и культ тоже. Я знаю, что будет дальше. Когда культ падет? После нас возникнет новый порядок. Власть будет в руках царя-философа. Люди начнут забывать о старых богах, и появится рациональное общество, созданное людьми и для людей. Мне нужен кто-то, кто их поведет. Но хаос, распространяемый культом, не позволит этого достичь. Так что я не буду мешать культу космоса развалиться самостоятельно. Так. Перикл знал об этом? Я хотела защитить его, потому молчала. Он бы попытался вмешаться. Но он не должен был погибнуть, и это правда. Он верил в тебя, а ты не защитила его. Если бы ты вмешалась, он был бы жив. Если бы могла, вмешалась бы. Когда Деймос убила его, я поняла, что проиграла. Пришлось отступить. Так. И что будет теперь? Займемся главным. Создадим новую республику с единым правлением. Вот наша мечта. Пока лишь мечта.
недостижимое. Забудь все, что знаешь. Вообрази, это не демократия. Никаких склок, лишь граждане, что трудятся на общее благо. Безумие. Ничего не выйдет. Уже не вышло. Не безумие, просвещение. Со временем жители Афин поймут, что давно мечтали об этом. Даже ты. Навряд ли. Ты всегда был независимым. Хватит. Нужно, чтобы ты доверился мне. Поверь мне, мы претворим мечту в жизнь. Я остановлю вас. Вы разрушили Грецию. Вы несете лишь вред. Вижу, ты не понимаешь, чего мы хотим. Я ошиблась в тебе. Взаимно. У тебя много дел, дитя. Алексиус! Грядет. Она меня не страшит.
Нужно быть осторожным. Они одурманены. Что здесь случилось? Что произошло в лагере? Кайра! Ясно, почему ты любишь приключения. Разбойники сдаются без боя. А вот и вино! Ха, только вкус странный. Решил взглянуть, как работает мастер Варнава. Вино из лотоса. Их опоили. Мне дурно. Лотоса, приди в себя! Циклоп! Свинья! Циклоп, свинья! Спасибо! Я благодарен за мою добро! Ладно, старина, пойдем домой. Как ты? Это не важно. Мне было видение. Ты назвал имя Леда. Она была в видении. Леда была моей женой. Ты женат? Я думал, она давно погибла, но я увидел ее. Она жива. Нужно ее найти. Хорошо.
Но видение мало что дает нам. Видений было три. Сперва Леда кормила циклопа во тьме забытой пещеры. Затем пила вино с ведьмой. И, наконец, пела как сирена. Насчет видения с циклопом. Ах да! Фаоса и Посейдон взяли меня за руку и отвели в пещеры Анафи. Там я увидел Леду и циклопа. Значит, Леда пила вино с ведьмой? Психея показала их мне. Ведьма и Леда, подруги. Они всю ночь пили вино. Сзади виднелись руины на острове Парус. Что насчет сирен? Персефона показала мне разукрашенную стену. За ней скрывались сирены, пленившие Леду. Деметра сказала: «Не приближайся, не то твой разум будет отравлен!» Славный совет, спасибо вам с Деметрой. Но чем заткнуть уши? Ты мне веришь? Вот, держи! Это воск! Я нашел этот Авлос у трупа сирены, скажем так. Авлос! Леда любила их. Думаю, она играла, пока сирены пели, сводя мужчин с ума. Совсем как она. Уверен, сирены сдружились с Ледой. Она была пленительна. От ее песен я терял разум. Если Леда жива, я найду ее.